Йоу! Привет, народ! Да, давно меня не было в силу каких-то обстоятельств или в силу того, что я сидел дома и просто не знал, что можно вам показать. Вот, собственно, давно меня не было, когда была какая-то сплошная развлекуха. Пора переходить к какому-то более полезному контенту. И сегодня я вам расскажу, как обстоит вопрос с жильем на Пхукете. Мы с вами сравним два жилья, мое и жилье Бориса. Разница в цене между ними почти что 2 раза. Нет, не почти что, ровно 2 раза. Вот, покажу вам, как и за какие деньги можно жить на Пхукете в разных условиях. Начинаем мы с квартиры Бориса. То есть называется оно вот так Де Кондо. Выглядит таким вот образом. Фактически это просто какой-то жилой комплекс, в котором находится несколько зданий, несколько корпусов. Ну и тут находятся как бы обычные номера, квартиры и так далее. У каждой квартиры свой владелец, соответственно, ты снимаешь это уже напрямую у него. То есть нет какого-то ресепшена общего. Там ты парковался, что ли? Где припарковался? Там. Здравствуйте. Здравствуйте. Там и прачечная, короче. Ну как это, лаундри, да? Лаундри, короче, прямо вот там, в доме. Это очень удобно. Тут полная инфраструктура, ну, за исключением магазинов, магазины вне жилого комплекса. А у меня там есть мини 7-Eleven. Да? Ну, там водичка, по-моему, только продается. Ну, это автомат. Ну, значит, все-таки вся инфраструктура есть. Короче, на территории этого жилого комплекса находится бассейн, прачечная и спортзал. Вот, соответственно, все это бесплатно. И когда ты арендуешь здесь апартаменты, то ты автоматически можешь как бы пользоваться бесплатно всеми этими благами. Ну, нет, лаундри платный. Ну, лаундри, да, лаундри платная. Там что здесь занимаются? Там ребята занимаются, будем аккуратно снимать, чтобы не смущать. Да, вот здесь. Я там в основном бегаю, потому что здесь в основном кардио тренажер, но там есть гантели и скамейка. Ну так, если кто занимается физкультурой, в принципе, это будет достаточно. Ну, да. Чисто для утренней зарядки должно хватать. Да. Если там, конечно, какие-то силовые, прям, то уже нужно спортзал искать. И то тут, насколько я знаю, довольно много спортзалов, в принципе, вообще. Вокруг? Да. Ну да. Еще тут, короче, на каждом байке, получается, должна быть наклейка. Если наклейки нет, что ты отсюда, то тебе просто блокируют мопед, и потом нужно разбираться с администрацией и с охраной. Ну, типа цепь на колесо ставят, и все, и ты никуда не уедешь. Ну, короче, вот, типа, визуально это все как обычные жилые дома, квартиры, не знаю, как, наверное, в большинстве стран СНГ. Ну, естественно, что, может быть, по ремонту они получше, но вот эти длинные коридоры, все то же самое, короче. Начинаем шоу по хатам. Сними себя как спонсора чистых полов сегодня. Я сказал Борису, что приеду снимать, и он помыл полы. Да, и убрал. То есть заходим мы. Нас встречает некая гостиная, которая сразу и прихожая. Что у нас тут имеется? Давай инвентаризацию. Диван кожаный для съемок. Ну, Каких съемок? блога Дениса. Блога Дениса, все понял. Вот. Столик книжный, рабочий стол. Кстати, это вообще очень полезная штука, потому что далеко не в каждой квартире он есть. То есть мне там приходится работать на кухонном. Ну, я вам позже это покажу. Полочка под разный став. Что тут еще в прихожке? Картина классная. Когда ты это повесил? Сегодня я бы приготовился. Вот это да! Нормально. Так, телевизор, вентилятор, полочка под обувь. Вот это, кстати, вообще топ. Я считаю, что это прям топ. Ну и тут вообще, в принципе, очень много полок было всяких. Приковаться к кровати. Приковаться, да. В общем, как устроена вообще тут территория? Фактически это некая, ну не студия, потому что кухня отдельно. Как будто это однокомнатная, но она отделена вот такими вот створками. Ну-ка, Бориска, задвинь-ка.
Намотался опять на бабки. Нормально. Вот. И получается, что тут закрытая прихожая, там закрытая спальня. Да, ну и кухня тоже отделяется. Вот. Каждый день коровки ходят, там гуляют, травку щипают. Короче, каждый день на телок смотрю. Начинаешь утро с того, что смотришь на телок? Да. Кстати, да, момент еще важный. В спальне. Смотрите, еще одна полочка. Есть какой-то комод. Ну ладно, открывать не будем, вдруг там Борис что-то запрещенное хранит. И шкаф. То есть это, вот казалось бы, это прям мелочь, ну типа шкаф и шкаф. Но он столько места в итоге экономит, он не создает визуальный шум и вообще типа необходимая вещь, я считаю. Для любовников. Там любовник вмещается. Ну вот, видишь, не зря я начал, ну не открыл. Так, что у нас по кухне? Кухня очень маленькая, но, как ты говорил ранее, для одного самое топ. Ну да, типа вдвоем тут сходить и попами тереться не получится. В общем, холодос большой, дефолтный. Ну, все необходимое, в принципе. Тарелки все в комплекте. Здесь пожитки уже Бориса. Так, что-то мультиварка, микроволновка, плита. Ну, это не мультиварка, это Чайник. Типа чайник, да. Мультиварка она спрятана. Мультиварка спрятана, но она тоже есть, да? Да, ну вот плита самая главная, микроволновка. И это все в комплекте шло, ты ничего не покупал. Да, да. Балкон. Балкон достаточно скромный, так скажем. Ну, выйти некий перекур совершить, да, будет, в принципе, достаточно, но вот это тут, конечно. Ну, короче, самый главный вопрос. Сколько это все стоит, за что приходится платить, что идет в комплекте и включено бесплатно? Борис, сколько это стоит в месяц? 8000 бат. Да, это стоит 8000 бат. Платить приходится за электричество дополнительно, да? И за воду. И сколько это стоит? Я еще не платил, я не знаю. Ну, тебе давали, типа, ценники, сколько там за юнит? Нет. Но он сказал, там вообще будет мало выходить. Меньше косаря бат. Ну, в общем, со всей коммуналкой, скорее всего, тут будет до 10 тысяч бат. Да, Вот. Скорее всего так, даже возможно меньше. А в чем еще проблема вот в таких вот квартирах? Это вообще называется кондоминиум, как бы я говорил уже раньше, или не говорил, не знаю. Это вот эти вот жилые комплексы, и каждая квартира тут имеет своего собственного какого-то владельца, и он это все сдает. Соответственно, условия в каждой квартире, они прям разные. То есть где-то может быть телевизор, где-то нет, где-то, ну, кондер, я думаю, все-таки везде есть. Ну, вы понимаете, о чем я, там, стол и так далее. И, что немаловажно, это интернет. Соответственно, так как каждый владелец этой квартиры распоряжается этим всем сам, то в большинстве квартир просто-напросто нет Wi-Fi. Вот, и подключать его, как мы выяснили, недешево, да. Сколько там стоит? Да, насколько помню, 16, по-моему, нужно заплатить именно за установку, если меньше года ты снимаешь. 16 бат? Да. Если ты там приезжаешь на полгода и тебе платить там 16 тысяч за интернет, проще просто купить местную сим-карту и с телефона раздавать себе на компьютер. Вот. Как вообще тут устроена аренда жилья? Со всеми вот такими кондоминиумами и так далее работает такая схема, что вы заключаете с владельцем контракт. То есть это необходимая штука, которая там много где используется и для виз, и для, не знаю, открытия банковских счетов. А вы заключаете контракт. Чаще всего это либо контракт на 6 месяцев, либо контракт на год. Как он работает? Вы подписываете договор, и в большинстве случаев, почти что, мне кажется, в 99%, вы отдаете еще какой-то депозит. То есть это такая же схема, как работает там во всех странах СНГ. То есть ты платишь за первый месяц и также отдаешь еще какую-то сумму за один еще дополнительный месяц или за 2 месяца. То есть тоже часто встречал, что за 2 месяца надо платить. Отдаешь ту сумму владельцу, и если вы подписываете, допустим, контракт на год, и ты не прожил этот год, а уехал заранее, то можешь попрощаться со всем этим депозитом, он остается у владельца. Вот, и там на полгода точно такая же история, но если, допустим, ты снимаешь квартиру за 8 тысяч бат и отдал
8 тысяч бат за депозит, то, я думаю, не очень страшно. А ты, кстати, сколько дал за депозит? У меня двойной депозит за 2 месяца сразу. Да. То есть, когда я заезжал, я заплатил всего в общем 24 тысячи бат. Да, когда мы только приехали и начали изучать этот вопрос, казалось, что придется платить за весь год вперед, потому что куда ни зайдешь, во всех объявлениях люди пишут, мол, годовой контракт, 6-месячный контракт и не знаю. Но на самом деле действительно многие квартиры просят, допустим, оплачивать вперед на 3-4 месяца и так далее. Вот, все как бы варьируется и все в зависимости от каждого там владельца. Еще хотел сказать о чем? О том, как вообще строится ценник на жилье на острове. Если мы возьмем стандартную историю с какой-нибудь условной Москвой, то чем ближе к центру ты живешь, тем, соответственно, дороже. А здесь курортное место, и вся концентрация туристов происходит, конечно же, на пляжах и вблизи этих пляжей. И если ты живешь ближе к острову, ближе к центру острова, то, соответственно, ты и платишь меньше, потому что все самые востребованные места — это возле пляжей. Соответственно, чем ближе ты живешь к пляжам, тем больше ты будешь платить. Ну, естественно, это не прям база и основа, точнее, нет, наоборот, это база и основа, но как ты в центре можешь найти очень дорогое элитное жилье, точно так же ты можешь возле пляжа найти что-то, ну, нормальное и за приемлемые деньги, вот. Поэтому нужно изучать, смотреть, и все очень, очень разное действительно. То есть нет какого-то прям стандарта. Еще раз всем привет, вот мы переместились в очередной менее солнечный день, и я расскажу о том месте, где живем именно мы. Если в прошлом моменте с Борисом это был кондоминиум, то есть жилой комплекс с самостоятельными квартирами, у каждого свой владелец и так далее, то в нашем случае это отель. Итак, да, это отель, но чем он отличается от остальных отелей? Суть в том, что данный отель имеет 3 здания, но одно из этих зданий они выделили под долгосрочную аренду, то есть как раз-таки под контракты годовые, полугодовые и так далее. Как я понял, вообще во время ковида этот отель либо не работал, либо работал частично, потому что как раз-таки то здание, которое нам выделили под нам выделили под долгосрочную аренду, оно было законсервировано, потому что мы вот в первый раз приезжали, смотрели это все. И большинство этажей вообще не работало, они только-только начинали чистить номера, проверять всю технику и так далее. То есть мы приезжали в первый раз, и было доступно там каких-то определенных 5 апартаментов, то когда мы через неделю все-таки решили, что мы хотим пожить здесь, приехали, то квартиры были уже совершенно другие. Ну, пойдемте покажу вам немножко территорию и продвинемся, собственно, к самим апартаментам. Итак, вот это основное здание, и вот там есть у нас ресепшн. Но показывать там особо нечего, потому что там просто стол и сидит женщина, которая решает всякие вопросы. Также тут есть коворкинг. Вот такое небольшое пространство со столами, куда можно прийти и поработать, например, чтобы дома не сидеть и отвлечься немножко. Так, идем в сторону нашего здания. Да, у нас тут есть бассейн, а что самое интересное, вот как я сказал, тут 3 здания, но почему-то бассейн находится именно у нашего здания. Не знаю, может быть, где-то за вот этими зданиями там есть еще один бассейн, вот тут есть еще одно здание, но я видел только этот басик. Почему-то мне кажется, что он единственный. Вот, и в нашем же здании, кстати, находится и спортзал. Что там по спортзалу? По спортзалу все достаточно, не знаю, скудно, наверное, так можно назвать это. Есть 2 скамьи для пресса, есть эллипсоид, беговая дорожка, велотренажеры и гантели. Ну, примерно так же, как в прошлом эпизоде с Борисом, что
Базовые какие-то есть инструменты вот в виде беговых дорожек и гантель, так чтобы с утра сделать какую-то зарядку, в принципе, будет достаточно. Шоу по хатам. Мария, здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. Это обыск свидания? Обыск свидания? Нет, пока что просто квартира. Ну что ж, вот наши апартаменты. При входе нас встречает кухонька небольшая. В принципе, достаточно места, чтобы там разложить небольшое количество продуктов и здесь сложить там посуду. Опять-таки, когда мы сюда заезжали, плиту мы докупали сами, сковородку докупали сами. Чайник здесь был, но он был очень плохой, поэтому мы купили еще один чайник. Купили какой-то определенный набор посуды, то есть здесь была только микроволновка и там пара тарелок, пара ножей, вилок только, по-моему, все, даже ножей не было. Вот. Есть вот такой вот холодильник. Маленький, но в принципе достаточно. На двоих вообще хватает. Такое у нас рабочее место здесь появилось. Вообще это, конечно, кухонный стол, но пока у нас нет рабочего стола, хотя в принципе место для него есть. Вот так вот у нас выглядит прихожая, гостиная, я не знаю, как это назвать. Есть телевизор, книжный столик и диван, который, кстати, раскладывается, поэтому вы теоретически можете вписать сюда каких-то друзей своих. Так, давайте пойдем в спальню. Огромная кровать. Ну, прям огромная. Но, как я понял, это вообще две совмещенные кровати. Да, это две совмещенные, как-то полторашки называются, по-моему. Вот. Но очень крутая, удобная. Два кондера, кстати, в каждой комнате. Вот. Что из прям минусов, которые бросились в глаза и периодически подбешивают, это отсутствие шкафа. То есть почему я так акцентировал внимание на том, что у Бориса был шкаф и комод, потому что в случае, если его нет, у нас здесь вот такая вот вешалка, и просто набросанные вещи висят, и создается прям жесткий визуальный шум. Не, в принципе, нормально, жить можно. Санузел, кстати, тоже достаточно просторный, мне кажется. То есть типа ремонту нормальный, и душевая кабинка отделена вот этой вот стенкой, поэтому все good. Тут даже вон фен встроенный. Но опять-таки это отель, поэтому тут какие-то вот эти вот удобства отельные присутствуют. Вот. Ну и пойдемте покажу вам балкон. Но балкон тут гораздо больше, чем у Бориса, поэтому здесь чуть комфортнее. Можно все-таки постоять, поболтать, посмотреть на закат и так далее. Кстати, закат как раз вот с той стороны. Поэтому по вечерам здесь очень красиво. Вот. Находимся мы также в центре острова, то есть до кондоминиума, который я показывал в предыдущем эпизоде, ехать, наверное, минут 10, но тем не менее это все еще центр острова. То есть чуть ближе к краю, но недостаточно близко до каких-то обычных популярных пляжей. Вот. Итак, сколько стоит сие чудо? Как я вам рассказывал до этого, не получится просто за стоимость вот квартиры, условные там 10 тысяч приехать, отдать их и жить. Нет, тут все на контрактах, соответственно, и условия везде разные. Какие у нас условия? Вообще месячная аренда этих апартаментов стоит 16,5 тысяч бат. Плюс мы отдельно доплачивать будем коммунальные услуги, по-моему, только за электричество. Либо только за электричество, либо только за воду, я честно не помню, но это примерно одни и те же суммы, что за электричество, за воду, и по расчетам каким-то вот приблизительным это до 1000 бат, насколько я понимаю, поэтому можно сказать, что общая сумма будет примерно 17 500, 17 тысяч бат. Что по условиям контракта? Контракт у нас на полгода. И так как мы сделали контракт на полгода, депозит мы отдали за еще 1 месяц. Соответственно, в первый месяц, когда мы только заезжали, мы заплатили 33 тысячи бат. Фактически почти $1000.
Вот, но на самом деле это еще окей, потому что если бы мы делали контракт на год, то нам бы пришлось еще депозит отдать за 2 месяца. Как это работает, почему это именно так, вообще понятия не имею, но вот, собственно, вышло как-то так. Но опять же, мы рассчитываем здесь находиться достаточно долгое время, и по идее мы должны прожить, ну, мы сможем прожить весь этот контракт, а значит мы получим свой депозит обратно. Ну, возможно, мы будем продлевать еще как-то эти апартаменты, не знаю, ближе к делу уже будет понятно, но уже сам факт то, что мы не потеряем эти 16,5 тысяч, которые мы отдали за депозит, это уже очень приятно. Вот как-то так обстоят дела в Таиланде с жильем с нашей точки зрения. То есть это только наш опыт. Те апартаменты, с которыми сталкивались мы, опять же, их очень много, как я говорил. Пхукет достаточно большой, и жилье очень сильно отличается друг от друга. И в ценовых параметрах, и в локации, и в удобствах, и так далее. Вот, поэтому нужно уже самому ездить, смотреть, изучать и так далее. Всем спасибо, кто досмотрел до этого момента, вы огромные молодцы. Надеюсь, кому-то этот ролик был полезен, кто собирается на Пхукет, кто уже на Пхукете и встретился с проблемами с поиском жилья. Опять-таки напишите в комментариях, как вы считаете, стоит ли это того, за сколько вы снимаете свою квартиру, где вы живете, в СНГ или еще где-то, насколько это приемлемые цены вообще, и доступны ли они, бюджетные ли они. В общем, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, если понравилось, ставьте дизлайки, если не понравилось, мы приветствуем любую критику. И до новых встреч, пока!